Пане Юрію, ми а, останні роки дивились на США, тільки й дивились на США, так як на країну, яка чи не єдина в світі здатна протистояти тій осі зла. А, а зараз таке враження, що Америка стає ну, її частиною, якщо не лідером. Чи, чи, мені б хотілося дуже, щоб я себе просто накручував от таким чином, щоб це не було правдою. Як вважаєте ви? Я бачу, що той кандидат. от партии, который рекламировал себя, что он придет и он заберет помощь Украине, что он остановит помощь, что он переориентирует нас, все равно шокировал американских избирателей, потому что то, что обещал Дональд Трамп, все равно ни в какое сравнение не идет с тем, что мы наблюдаем. И это важно потому что когда президент Трамп и его а, сопрезидент Илон Маск и люди Илона Маска без образования, там 19-20-летние, а, значит, мальчишки, компьютерщики, которые работают с и ну занимаясь практически деребаном нашего государства э, в это время мы должны, значит, следить за тем, что происходит э, с, с Украиной. Это, это трудно себе представить, что мы будем об этом задумываться, потому что Соединён... потому что, <с> потому что мы не ожидали, что наш президент скажет, знаете, я не просто там тарифы, не тарифы, и... нет, теперь мы будем с Путиным, теперь мы будем вместе с Путиным потому что его подход это правильный. Выяснилось, что американские избиратели на выборах 5 ноября проголосовали за капитуляцию России. Мы в этой войне на истощении думали, что мы просто арсенал демократии. А выяснилось, что на любых выборах демократии может прийти к власти человек, который поддерживает Владимира Путина, даже в Соединенных Штатах. И поэтому все те люди, которые говорили о том, что придет Дональд Трамп, и он сделает ситуацию лучше, я надеюсь, что этих людей перестанут Стануть сейчас слушать, коли так стало очевидно, що Дональд Трамп прийшов і лучше не стало. Є таке э, стародавнє прислів'я. Я думав, це українське, але сьогодні з'ясував, що воно ще санскритом було написане в 4 столітті до нашої ери. Ворог мого ворога, мій друг. І от е, донедавна вважалося, що у США ворог там до прикладу Іран, так е, ну Росія за президента Джо Байдена, теж виглядала ну точно не партнером е, Сполученим е, Сполучених Штатів. Е, так і от е, там Китай, теж е, ну, ворог не ворог, точно не мегадруг. Тоді логічно, що Україна бачила в Сполучених Штатах. Партнера і друга, ну а США так само Україну. Я розумію, що в політиці немає ані постійних друзів, ані постійних ворогів, є тільки інтереси. Але зараз ми бачимо, що Путін дружить з Сі Цзінпіном, Трамп дружить з Путіним. До Ірану поки що не дійшло, але ну хто знає як буде далі. От в баченні Трампа на вашу думку, пане Юрію, хто йому ворог, хто друг і який тут статус в Україні? Ми ще стратегічні партнери чи як? Ну, возможно, если вашего президента срочно переделать и назвать его королем или царем или диктатором, это как-то поможет ситуации. Но Путин сейчас оказался в такой ситуации, когда он, наверное, думает, что он взял Бога за бороду. Потому что, да, у него такая тяжелая ситуация со всех сторон но теперь э, Китай, который заинтересован в хороших отношениях э, с США, должен прислушиваться к Путину, потому что США теперь вроде бы в ручном управлении из Кремля. Поэтому, значит, если вы хотите иметь хорошие отношения с Вашингтоном, налаживайте, поддерживайте и будь, радуйтесь тем, что у вас теперь хорошие отношения с Москвой. Эм, поэтому кто нам сейчас враги, кто нам сейчас друзья, судя по нашим действиям, не судите нас даже по нашим словам, судите нас по нашим действиям. Когда мы ставим тарифы на демократии, на, на э, Канаду, на сейчас европейские страны уже стоят в очереди, э, но мы готовы ставить тарифы. И на всех, кроме тех, кто нам нравится. А нам нравится Россия. Россия нам сейчас очень нравится. Это переориентировка очень большая для Соединенных Штатов, которая не просто политическая, но и экономическая. Потому что вот эти акции, действия, которые должны переориентировать Америку, вместо того, чтобы быть арсеналом демократии, быть арсеналом деспотии, они дорого обойдутся американскому избирателю, который, я надеюсь, взвоет достаточно быстро, поскольку все эти действия Действия, капитуляция Соединенных Штатов в России приводит к очень э, сразу быстро плачевным результатам. По крайней мере, пока что у нас кружится голова, но не от успехов, как нас предупреждал э, президент Трамп. Пока что у нас кружится голова от того, что оказывается мы э, э, теперь союзники России и что к России нужно относиться к пониманиям. А вот украинцам, как сказал Трамп, нужно было понимать, что Россия намного больше. И, соответственно, нужно было вести себя по-другому. Как себя должна была вести страна по-другому? Ну, я знаю, что Трамп сам объявлял банкротство 6 раз, но Украина же не может объявлять о банкротстве 6 раз и надеяться, что кредиторы уйдут. Так не работает с Путиным, друзья. Пані Юрі, а як в такому випадку ви бачите подальші стосунки сполучених штатів з Європою? Ну і о той водорозділ, який виник на Мюнхенській безпековій конференції, буде потрошку зменшувати ще навпаки розширюватись, поглиблюватись знову ж таки. Ну, в контексті, перш за все, мене цікавить російсько-української війни, але і, і в глобальніших питаннях і перспективах. Також так, да, ситуація, в общем-то, плачевна, не просто тому, що э, по последній річ на мюхенської конференції закончили а потому что Соединенные Штаты это зонтик, в раскрытии которого теперь все очень сомневаются в Европе, что он способен раскрыться и защитить кого-то. Потому что если вы сейчас находитесь в странах Балтии, то мне кажется, что вы себя чувствуете очень близко и одновременно незащищенным от российской агрессии. А почему? Потому что теперь новая, новая как бы, доктрина Трампа, это если на вас не атаковали ядерным оружием, то не приходите. А если вы атаковали ядерным оружием, тогда заходите, и мы посмотрим, как мы будем, что мы будем делать по этому поводу. Да, конечно, это напоминает нам о Будапештском меморандуме, но это только тем, кто о нем помнит. И о том, какую роль теперь играет ядерное оружие, и как неплохо бы его иметь. Но Мюнхенская конференция это и подчеркивает то, что при этом разделе мира, на который рассчитывают Путин и Трамп и Си Цзиньпин, что он пойдет по плану. Но они не победители мира, который был только что уничтожен Первой или Второй мировой войной. Они победители, которые забрались, захватили власть в результате выборов в странах, которые достаточно хорошо жили и живут. И поэтому их желание сейчас прийти и объявить что они здесь просто Рузвельт, Черчилль э, и Сталин, слегка э, рано они этим занимаются, потому что институты на самом деле, которые они достаточно успешно уничтожают, э, еще не до конца, как бы не, сопротивление еще не началось, потому что они пришли на совсем другую ситуацию, чем то, что произошло исторически раньше. Это дает надежду. Но то, что они хотят э, и, и Трамп, и Путин, и Си, через своих вот этих диджей э, Венса, который э, вице-президент, который как Медведев приходит и ты патит, значит, пальцем тычет и говорит, вы в Европе не знаете ничего про, про свободу. Это, да, это идея, надежда разделить мир на сферы влияния. И вот тут Украина оказывается просто, я бы сказал, в огороде Путина с точки зрения Трампа. Потому что у Трампа как бы теперь вся Канада, на которую мы можем теперь лезть, и там Гренландия оседлать Данию. А у Путина, значит, Украина, с которой нужно разбираться. Но было бы намного проще. И, видимо, говорит о слабости Путина, что ему срочно, что ему лучше, чтобы выборы прошли в Украине. Потому что завоевывать Украину у Путина не получилось. А вот то президента было бы сменить, который был бы дружелюбнее, это было бы намного легче с точки зрения Путина и Трампа. Пане Юрі, ми в цьому контексті постійно ну не ми, а загалом прізвища лунають. Джейді Венса і Ілона Маска, які висловлюють якісь абсолютно такі катастрофічні на, ну, от, на, на слух навіть ідеї. От Коротенько, просто на вашу думку, це от якась така спонтанна історія? Чи люди свідомо якийсь час до цього йшли? Можливо, кілька років навіть Понимаете, з одної сторони, Джейді Венс може легко розвернутися і переобутися, Для нього це не проблема. Но люди, которые за ним стоят, они очень постоянные, они переобиваться не собираются. И я понимаю ваше, ваше настроение и ужас, потому что если бы вот они выходили и, скажем, говорили что-то какие-то антисемитские вещи или даже, там, я не знаю, зиговали, подождите, это же уже было. Да, поэтому мы все оказались в очень тяжелой и непростой ситуации, когда сопрезидент Соединенных Штатов уже общается вот с только крайне правыми партиями в Европе и не встречается с нормальными политиками. Да, они считают, что они захватили власть, теперь у них будет самый мощный танк в мире под названием Соединенные Штаты, и теперь они будут кататься на нем по всему миру, ну, там, где Путин им разрешит. Так что это, эта ситуация, конечно, очень-очень опасна. і важно, що європа розуміє это, потому тому, що тепер Україна є армією Європи і Європа – це арсенал демократії. Я про це спитав, пане Юрію. От я не знаю, яких людей ви зараз маєте на увазі пояснити, але от я про це спитав. Бо в українському сегменті того ж таки Фейсбуку останнім часом, останніми днями, з'явилось прізвище такого собі ім'я Кертіс Гай Ярвін. Вам говорить про це щось ім'я? Да, это очень, это такой, ну, можно сказать, Дугин для тех, кто следит за пропагандой, идеологией, человек, который философ, это, это, ну, естественно, белый мужчина, кого еще это такие идеи интересуют, и у него идея того, что сейчас происходит революция бабочки. Он продвигает идеи технофашизма, авторитаризма, что у нас должен быть не президент, а главный директор корпорации, что и эта идея очень Понравилось э, тем, кто значит, на, имеет над нами много власти, те, с кем мы проводим много времени, это не наши супруги, это наши техноолигархи, в которых мы сидим у них в платформах, тратим наше время, они нами правят. Э, и, значит, они считают, что вот такая философия взгляда на мир их устраивает, им подходит. Дональд Трамп у них, как бы, CEO, главный исполняющий обязанности менеджер, типа, э, но это очень авторитарный взгляд, в котором вы либо. Либо сильные вы выживаете, либо вы как бы растворяетесь как топливо для практически буквальном смысле. Опять же, это люди, которые смотрят сверху вниз на всех. И когда я говорю про эту революцию бабочки, это знаете, как бабочка перерождается. И вот сейчас они говорят о том, что наша демократия должна переродиться в что-то такое следующее, видимо, очень авторитарное. Но вопрос в том, что... Эм, не, не в том, что эти идеи глупые. Эти идеи опять же построены на том, что появляется сильная личность, которая приходит на развалившуюся территорию и перестраивает государство по своему по, принципу. Они даже там, он цитирует, используют Ататурка э, в Турции, как пример того, что вот великий лидер. Но это все базируется на том, что система должна быть рухнувшей. Да. А Соединенные Штаты пока что... ще не рухнувши, і так потім тут ідея, яка ошибається і в своїх целях, і в принципах, і в методах. но вона очень нравиться цим технологігархам. Пане мене в цьому всьому шокувало. Ну тому, що я погулив там пов журнал Політику, писав, що він ще в 17-му році війшов в орбіту Трампа через Стіва Беннона тодішнього головного стратега Білого Дому при президенті Трампі Але що от просто мене шокувало? Його стаття опублікована 17 січня 22 го року, за місяць буквально до повномасштабного Орнення під назвою нова зовнішня політика Європи. Розв'яжіть руки Росії на континенті. Так, от він писав, що Америка повинна відмовитись від своєї ролі гаранта стабільності на континенті, повністю вийти з європейських справ про Україну. Висловлюється як про вигадану державу, створену для користі США. Висміював ідею суверенітету. Цитата: ідеальний Путін. Перетворив би на ідеально керовану перлину нової е, України, нової е, відроджуваної постамериканської і постліберальної Європи. І от е, ну далі він там е, загалом він фактично е, закликає Путіна до нападу людина, яка ну. пишут, має неабиякий вплан, э, вплив план, план, на Трампа. Ну и далее каже, что Трамп должен развязать руки России не только на російськомовних территориях, а и аж до ла У нас очень мало времени, но я очень хочу почути, что вы про це думаете. Я думаю, что стан Трампа сплотил многих разных людей, которых, которые хотели добраться до власти. Это были и техноолигархи, и это были популисты Беннона. И популизм Беннона ⁇ это вот та машинка, на которой все эти фашисты захватывают власть. Поэтому это очень важный человек, который аргументирует и как бы словами вот то, что потом пиплу пытаются всучить, что нужно голосовать, что там иммигранты, это ужасно. И вот вся такая вот такая популистическая хрень, это идет через Стива Беннона, потому что он как бы рупор. Он даже пока не был у власти, он по Европе летал, там устраивал mm -hmm. съезды. Вот он эту часть этого продвигает. А, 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 но что интересно, что у него при этом конфликт с Илоном Маском, и mm -hmm. это дает надежду, потому что с Танта он, они все туда вошли, внутрь замка, захватили власть но у них совсем разные идеи, потому что Стив Беннон очень плохо относится к Илону Маску, которого он видит как и, ну, нелегального иммигранта, который здесь оказался из другой страны и вообще нам указывает и хочет, чтобы приехали еще больше иммигрантов, всяких индийских инженеров, которые бы компьютерных, которые бы забрали работу у не ну, неквалифицированных, но это детали, у американцев. Это... Поэтому, значит, Стив Беннон это как бы олицетворение популизма и противостояние состояние технофашизму. Посмотрим на кого бы вы здесь поставили. Дякую дуже, пане Юрію. Мені дуже цікаво було продовжити цю розмову. Мусимо завершувати. Я сподіваюся, ми повернемось. Це не остання наша розмова з вами. Щиро дякую, Юрію Рашкіну, депутату округу Рок, штат Вісконсин, ведучому ютуб каналу. Підпишіться чи бодай перейдіть поглянути переглянути канал е на Ютубі Рашкін Репорт. Друзі, а якщо вас зацікавила ця тема, я повторюсь. Мене ця історія просто шукувала там стільки паралелей, і так як там все описується, як воно зараз знаходить втілення. Ох, якщо цікаво, пишіть на Viber, можливо, завтра продолжим цю розмову більш детально. Поїхали далі.